Привет! Многие путешествуют по Норвегии летом. Но далеко не все планируют посещение города Олесунд во время праздника Сандханс. И очень зря, так как в самой середине лета, в самом необычном городе Норвегии можно увидеть самый большой в мире костер. Туда мы сегодня и направляемся. Прокатимся вместе? Ах да, знакомьтесь, у нас в команде новенький. Тесла Эльтроль. Запас хода 400 километров, мощность 416 лошадиных сил, разгон до 100 за 4,4 секунды. С быстро растущими ценами на топливо смотреть на них становилось уже физически больно. И мы нашли способ, как этого избежать. Цена за 100 километров 0 крон. От Осло до Олесунд 550 километров, но на пути вы встретите множество культовых достопримечательностей, таких как Герангерфьорд, стена троллей или серпантин Трольстиген. Так что планируйте поездку минимум на несколько дней. А пока заряжаемся, прогуляемся по Åndalsneset. Это небольшой, но очень милый и симпатичный город с обалденной панорамой гор вокруг. Также в город заходят очень большие круизные суда, и жизнь в городе оживает. Швартуются круизные лайнеры прямо в самом центре. Над Åndalsnes возвышается гора Несаксла, на ней находится смотровая площадка Рампестрекен. Теперь туда можно подняться на канатной дороге Румсдалсгандолен. Ее обзор можете посмотреть здесь. А также тут всегда уютно погулять, посидеть у речки и поесть мороженку. Ну вот, зарядились, и пора дальше в путь в Олесунд. Олесунд – один из самых нетипичных и архитектурно стильных норвежских городов. Его даже называют Северной Венецией. Кстати, характерная архитектура города родилась в буквальном смысле из пепла. 23 января 1904 года в городе вспыхнул пожар, уничтоживший 850 домов, то есть более 80% города. Благодаря усилиям местных жителей и меценатов город был полностью восстановлен менее чем за 3 года. Над восстановлением работали молодые норвежские архитекторы, вдохновленные модным в то время архитектурным течением Арт-Нуво. Так родился совершенно неповторимый город на воде, архитектура которого гармонично вписалась в суровую красоту Атлантики. Погода менялась, и снова начался дождь. Пора двигаться дальше. Итак, время разобраться, что же такое Сандханс. Это церковный праздник, посвященный рождению Иоанна Крестителя, и отмечается 24 июня. Но в Норвегии Сандханс в первую очередь ассоциируется с традиционным языческим празднованием летнего солнцестояния и середины лета. И в целом в Европе праздник имеет древние языческие и дохристианские корни. Также канун Святого Иоанна отмечается во многих странах как популярная нерелигиозная летняя вечеринка вечером 23 июня с большими кострами. Костры, кстати, служили для отпугивания злых духов и, должно быть, уходят своими корнями аж в V век, когда церковные и языческие традиции слились в один и тот же народный праздник. Костер на Сандханс в городе Олесунд расположен в районе Слинген, и его начинают строить уже 1 мая. Он даже попал в книгу рекордов Гиннесса как самый высокий в мире костер, и поэтому множество людей приезжают погулять днем по уютному городу, а вечером полюбоваться ярким зрелищем. А так как он расположен на берегу фьорда, многие наблюдают за костром со своих лодочек. Жду не дождусь вечера, а пока сходим на Акслу. Смотровая площадка находится на вершине горы Аксла. Из центра города на нее ведут 418 ступенек. Но мы предпочитаем заехать наверх на машине. Это тоже возможно, хотя дорога и не широкая.
На вершине горы есть множество пешеходных троп. А со смотровой площадки на Олесунд открывается тот самый вид с открыток. Возьмите с собой бинокль или телеобъектив, чтобы лучше все рассмотреть. В город, так же как и в Åndalsnes, заходят большие круизные суда. И хорошо виден район Слининген, где и будут совсем скоро зажигать костер. И с Акслы видно, что лодки уже начали собираться к месту событий. Вот и нам пора туда. Мы на месте и в первом ряду. И наблюдаем, как к назначенному времени и зрителей, и лодок становилось все больше и больше. Кстати, вы заметили этот шустрый дрон? Дрон и салют. Что же может пойти не так? И даже если дрон выживет во время салюта и ни на кого не упадет, еще раз напомним вам, что так летать категорически нельзя. Это массовое мероприятие, штраф 12 тысяч крон. И вот, кажется, начинается. В целом, это мероприятие крайне неспешное в первый час. И если вы даже опаздываете, то расстраиваться не стоит. Да и место вы себе найдете. Костер сначала скорее похож на самую большую в мире свечку. Но вы можете любоваться на панораму голубых гор и множество лодочек, которые так же, как и вы, ждут чуда. Мы покажем вам первый час ускоренно, а вот с появлением большого круизного корабля все пошло гораздо веселее. Капитан явно что-то знал. Кстати, его высота была более 30 метров. Уезжать не хотелось, хоть и было уже далеко за полночь. И на прощание мы решили взглянуть на город с Акслы, ведь в сумерках и с высоты магия этого замечательного города особенно заметна. Костер все еще очень ярко горел. А Олесунд жил своей привычной жизнью. На пути обратно закат плавно перетекал в рассвет. Белые ночи июня для нас лучшее время года.
Всего один день, а столько впечатлений. Очень красивый город, путь к нему и, конечно же, сам костер. Так что рекомендуем запланировать ваше путешествие в Олесунд во время празднования Сан-Ханс. Это во всех смыслах яркое зрелище. А вообще, подписывайтесь на наш канал и давайте путешествовать вместе. До новых встреч!